Мужчину спрашивают, что вы любите? Курить люблю пиздец. Курил бы, блядь, 24 часа в сутки. Просто не вынимал бы сигарету изо рта. Курить люблю, аж рвет. Не могу жить без сигарет. Курить люблю пиздец. Ясно. А что еще любите? Ебаться люблю пиздец. Ебался бы круглыми сутками. Хоть бы вес в пизду залез, только чтоб голова торчала. А голова зачем? Курить люблю пиздец. Два деда. Представляешь, вчера сижу на кухне, чай пью. Бабка вилку уронила. Наклонилась, а я как подскочил, да как вдул ей. Да так уж вдул. Ну ладно, вмял. Наш самолет приземляется в столице Непала Катманду, где 50% населения больны СПИДом, а 50% населения больны туберкулезом. Будьте предусмотрительны в ваших развлечениях. Миша, что она только сказала? Зайка, она сказала, трахать можно только тех, кто кашляет.